Характеристика скорпионов, главные черты и странности знака зодиака. Добро пожаловать на канал Астрология Мудрости, дорогие друзья. Вы когда-нибудь задумывались, что скрывает знак зодиака Скорпион? Это не просто знак, это целый мир тайн, магии и трансформации. Скорпионов называют мистиками астрологии, ведь они всегда привлекают внимание своей загадочной энергией. И сегодня я раскрою тебе тайны Скорпиона, которые мало кто знает. Этот знак зодиака скрывает невероятные силы, которые могут как разрушить, так и создать нечто великое. В этом ролике ты узнаешь, что делает скорпионов такими сильными, какие уникальные таланты скрыты в их душе и как они могут стать настоящими победителями в жизни. Если ты хочешь узнать больше о мистических сторонах астрологии, оставайся с нами на канале «Астрология Мудрости», ведь только здесь ты найдешь скрытую правду о звездах. Скорпион – один из самых загадочных знаков зодиака. Его энергия притягивает, словно магнит, ведь за внешней скрытностью всегда скрывается нечто мощное и глубокое. Люди, рожденные под этим знаком, как правило, выделяются на фоне остальных благодаря своей таинственной природе. Их проницательный взгляд и манера поведения говорят о том, что они знают больше, чем готовы показать. Скорпионы могут быть как жесткими и решительными, так и чрезвычайно чувствительными. Они обладают уникальной способностью к самовосстановлению и трансформации. Это не просто символ изменений, это сам процесс перерождения, подобный фениксу, который восстает из пепла. Для окружающих скорпионов это может быть как источником восхищения, так и поводом для беспокойства. Их сложно понять, ведь они редко открываются полностью, но именно в этом их сила. Скорпионы живут по принципу «все или ничего», и это касается не только их личной жизни, но и работы, дружбы и любых других сфер. Они не принимают полумер, для них либо успех, либо провал. Скорпионами управляет Плутон, планета трансформации и глубинных перемен. Эта планета символизирует процессы, которые происходят в тени, вне видимого глазу. Под влиянием Плутона скорпионы получают способность разрушать старые структуры и возрождаться заново, создавая что-то новое. Однако трансформации Плутона – это не просто внешние изменения, они касаются самых глубин души. Когда Плутон активен в гороскопе Скорпиона, это может означать важные жизненные перемены, которые вначале кажутся болезненными или даже катастрофическими. Но для Скорпиона это естественный процесс обновления. Они как будто рождаются вновь, освобождаясь от того, что их тянуло вниз. Для других людей это может выглядеть как внезапная перемена характера или взглядов, но для Скорпиона это лишь часть их вечной борьбы за обновление и совершенствование. Нумерологический знак Скорпиона соотносится с числом 9. Это число символизирует завершение, мудрость и духовное пробуждение. Для Скорпиона это значит, что его жизнь – это череда циклов, где каждая фаза завершается новыми откровениями и переменами. Люди под этим знаком редко застревают в рутине, они постоянно движутся вперед, стремясь к обновлению. Число 9 также указывает на философский подход к жизни, ведь скорпионы часто задаются глубокими вопросами о смысле существования, карме, духовности. Их душа ищет ответы на вопросы, которые для многих остаются в тени. Скорпионы интуитивно понимают, что каждая их ошибка – это не конец, а лишь урок на пути к мудрости. Чем больше они переживают испытаний, тем сильнее и мудрее становятся. Их жизнь – это путь героя, который проходит через испытания, чтобы достичь понимания и трансформации. Через мгновение продолжим, а пока я хотел бы предложить вам посетить бесплатный двухдневный мастер-класс по тайнам практической астрологии, который проводит известный астролог с 15-летним опытом работы. Ссылка на мастер-класс есть в описании к этому видео. Итак, продолжим погружение в изучение знака зодиака Скорпион. Скорпионы обладают уникальной кармической миссией, они должны научиться очищаться от всего лишнего и разрушительного в своей жизни. Кармические законы учат их отпускать то, что уже изжило себя, будь то токсичные отношения, старые обиды или ненужные привычки. Это нелегкий путь, ведь часто приходится сталкиваться с болью утрат и разочарований.
Однако, каждый раз, когда Скорпион решается отпустить прошлое, он освобождает себя для нового этапа жизни, полагаясь на внутреннюю силу. Важно помнить, что карма не только наказывает за ошибки, но и вознаграждает за правильные действия. Чем более искренне и честно Скорпион ведет себя по отношению к миру, тем больше он получает в ответ. Очищение для Скорпиона – это путь к внутреннему миру и духовному возрождению, который делает его сильнее и ближе к своему истинному предназначению. Символом Скорпиона, кроме самого Скорпиона, является орел. Эта величественная птица символизирует высокий дух, свободу и власть. Орел может взлетать на огромную высоту, наблюдая за миром сверху, и также скорпионы обладают способностью смотреть на жизнь с высоты, видя ее глубинные смыслы. Когда скорпион развивает в себе качество орла, он становится свободным от мелочных проблем, а его душа поднимается над земными тревогами. Орел символизирует внутреннюю трансформацию, то, как человек может превзойти себя, преодолевая страхи и сомнения. Скорпионы, обретшие это качество, становятся более уверенными в себе, независимыми и сильными. В отношениях это качество проявляется в способности вести за собой партнера, защищать и вдохновлять. Орел учит скорпионов также осторожности и бдительности, ведь только наблюдая за происходящим с высоты, можно понять истинную природу вещей и людей вокруг. Еще одно важное животное символ для скорпиона – это змея. В мифологии и культурах разных народов змея олицетворяет мудрость, возрождение и таинственную силу. Для скорпиона змея символизирует способность к обновлению и трансформации. Как змея сбрасывает свою старую кожу, так и скорпион умеет сбрасывать старые образы, привычки и взгляды на жизнь, позволяя себе начать все заново. Эта способность к внутреннему перерождению делает скорпионов невероятно стойкими к жизненным ударам. Змея учит их гибкости и умению адаптироваться к обстоятельствам. В моменты кризиса скорпион не ломается, а меняется, обретая новый облик, обновленную энергию. Но, как и змея, скорпионы могут быть опасными, если почувствуют угрозу или предательство. Они обладают сильным инстинктом самосохранения и могут нанести удар, если посчитают, что находятся под угрозой. Это делает их непредсказуемыми, но одновременно и мудрыми, они знают, когда лучше отступить, а когда защищаться. Что касается металлов, то для скорпионов характерен железо. Этот металл олицетворяет силу, решимость и способность преодолевать преграды. Железо – это символ стойкости и несгибаемой воли. Скорпионы, словно выкованные из этого металла, тверды в своих решениях и действиях. Они редко отступают от своих целей, даже если на пути встречаются трудности. В работе и карьере железо символизирует упорство и стремление достичь вершин, несмотря на преграды. Когда скорпион находит свою страсть, он идет к ней, словно стальной клинок, пробивающийся через любые препятствия. Для них характерно стремление к власти и контролю над ситуацией, что позволяет им добиваться успехов в профессиях, где важны лидерские качества и умение принимать сложные решения. Железо также учит скорпиона сохранять баланс между силой и мягкостью, ведь только так можно управлять своей жизнью, не разрушая все вокруг. Среди камней, которые несут силу скорпиона, важное место занимает рубин. Этот драгоценный камень с ярким красным цветом олицетворяет страсть, энергию и внутренний огонь. Рубин – это камень, который усиливает силу воли и решимость скорпиона. Его насыщенный цвет символизирует эмоциональную глубину, которой наделены представители этого знака. Скорпионы нередко живут на пределе своих эмоций, переживая каждое событие с огромной интенсивностью. Для них важно научиться управлять этой энергией, чтобы не сжигать себя изнутри. Рубин помогает направлять страсть и энергию в созидательное русло. Этот камень усиливает силу притяжения скорпионов, делая их еще более харизматичными и притягательными для окружающих. В отношениях рубин помогает скорпионам сохранить пламя любви и страсти, а в карьере – добиться успеха благодаря неугасаемой энергии и внутренней силе. Цвет скорпиона – темно-красный, насыщенный оттенок, который отражает интенсивность их натуры.
Этот цвет символизирует страсть, энергию и власть, что идеально соответствует характеру Скорпиона. Темно-красный цвет привлекает внимание и ассоциируется с глубокой эмоциональной природой этого знака. Для скорпионов этот цвет может быть источником силы и уверенности. Он помогает им раскрыть свою внутреннюю страсть и направить ее на достижение целей. В повседневной жизни использование темно-красного цвета, будь то в одежде или интерьере, помогает скорпионам чувствовать себя более уверенно, усиливает их харизму и энергетический потенциал. Этот цвет также напоминает скорпионам о том, что они должны быть осторожны в проявлении своих эмоций, ведь слишком много страсти может привести к конфликтам и напряжению. Баланс между интенсивностью и спокойствием – ключ к успеху для этого знака. Когда дело касается взаимоотношений, скорпионы – это страстные, преданные и, порой, очень ревнивые партнеры. Они отдают всего себя в отношениях и от партнера требуют того же. Для них важна эмоциональная глубина, и если они чувствуют, что их чувства не разделяют, это может привести к сильным эмоциональным вспышкам. Скорпионы редко прощают предательство, но если они решат остаться в отношениях, то готовы пойти на многое ради их сохранения. Их интенсивные эмоции могут быть как источником невероятной любви и страсти, так и причиной разрывов и конфликтов. Важно, чтобы партнеры скорпионов понимали их природу и были готовы к глубоким эмоциональным связям. Скорпион ищет в отношениях не просто романтики, а настоящего единства душ, полного взаимопонимания и доверия. Однако, как только доверие разрушено, вернуть его почти невозможно. Это делает отношения со скорпионом либо самым захватывающим приключением в жизни, либо величайшим испытанием. Важным аспектом профессиональной жизни скорпиона является его невероятная способность к концентрации и целеустремленности. Скорпионы способны погружаться в работу с такой глубиной, что часто упускают из виду мелочи, но видят глобальную цель. Для них работа – это не просто способ заработка, а возможность самореализации и трансформации мира вокруг. Представители этого знака редко выбирают профессии, которые не приносят им глубокого внутреннего удовлетворения. Они стремятся к деятельности, где могут использовать свою интуицию, проницательность и аналитические способности. Скорпионы блестяще проявляют себя в таких сферах, как психология, медицина, исследования, криминалистика и любая работа, требующая глубокого анализа и понимания человеческой природы. Благодаря своей решимости и умению управлять кризисными ситуациями, скорпионы также становятся отличными руководителями и стратегами. Они не боятся ответственности и готовы взять на себя сложные задачи, решая их с хладнокровием и точностью. Творчество для скорпиона – это не просто способ выразить себя, а возможность передать свою внутреннюю энергию и страсть через искусство. Скорпионы часто увлекаются такими направлениями, как литература, живопись, музыка или кино, где могут передать глубину своих чувств и переживаний. Их творчество, как правило, наполнено мощной эмоциональной зарядкой, которая может затронуть сердце зрителей или слушателей. Скорпионы умеют создавать такие произведения, которые заставляют задуматься, прочувствовать и пережить каждый момент. Их искусство часто связано с темами трансформации, смерти и возрождения, что отражает их внутренний мир. Для того, чтобы раскрыть свой творческий потенциал, скорпионы могут использовать аффирмации, направленные на освобождение от внутренних блоков и страхов. Например, можно повторять: «Я позволяю своему творчеству свободно течь через меня, принося радость и вдохновение другим». Эта аффирмация поможет скорпиону выйти за пределы своих эмоциональных ограничений и создать нечто действительно уникальное. Наиболее характерным для скорпиона ритуалом достижения успеха и процветания является процесс глубокого внутреннего анализа и медитации. Скорпионы, как никто другой, способны сосредотачиваться на своих целях и использовать свою силу воли для их достижения. Один из ритуалов, который поможет скорпиону направить свою энергию на процветание, включает в себя использование планетарной силы Плутона, управителя этого знака. В астрологии Плутон символизирует трансформацию и внутреннее обновление, поэтому для скорпиона важно регулярно проводить медитации на связь с этой планетой. Например,
можно выполнять медитацию с визуализацией, представляя, как энергия Плутона проникает в каждую клетку тела, наполняя его силой и решимостью для достижения целей. Этот ритуал можно проводить в дни, когда Плутон находится в благоприятных аспектах с другими планетами, что усилит его воздействие. Важно сосредоточиться на своих целях и визуализировать их достижения, одновременно чувствуя внутреннее обновление и уверенность в своих силах. Важную роль в жизни скорпионов играют также кармические законы. Скорпион, как знак, связанный с глубинной трансформацией и перерождением, сталкивается с кармическими вызовами, которые направлены на его духовный рост. Представители этого знака часто проходят через кризисы и сложные жизненные уроки, но именно эти испытания дают им возможность развить свою силу и мудрость. Кармические законы для Скорпиона связаны с осознанием того, что каждое действие имеет свои последствия. Скорпионам важно помнить, что их интенсивные эмоции и поступки могут повлиять не только на их собственную жизнь, но и на жизни окружающих. Поэтому необходимо учиться контролировать свои реакции и осознавать, что любое решение должно быть взвешенным. Для того, чтобы улучшить свою кармическую ситуацию, скорпионы могут использовать практику благодарности и прощения. Эти действия помогут им отпустить прошлые обиды и очистить свою карму, что приведет к улучшению их жизненного пути и привлечению новых возможностей для роста и процветания. Визуализации играют ключевую роль в жизни скорпионов, помогая им направить свою мощную энергию в нужное русло. Для того, чтобы стать здоровыми, счастливыми и богатыми, скорпионам важно научиться использовать силу визуализации для достижения своих целей. Один из наиболее эффективных способов визуализации для скорпиона – это представить себя уже находящимся в том состоянии, к которому он стремится. Например, если цель заключается в достижении финансового успеха, скорпион может визуализировать себя в окружении достатка и материального благополучия, ощущая уверенность и спокойствие. Это помогает скорпиону направить свою энергию на привлечение возможностей и ресурсов. Важно при этом ощущать глубокую связь с процессом трансформации и верить в то, что перемены неизбежны. Визуализация для скорпиона – это не просто воображение желаемого, а настоящий процесс внутренней трансформации, который помогает изменить жизнь на более высоком уровне. Здоровье для скорпиона – это не просто физическое состояние, а отражение его эмоциональной и духовной гармонии. Этот знак обладает огромным внутренним потенциалом к самовосстановлению, но для поддержания хорошего здоровья скорпионам важно уделять внимание своим эмоциям и мыслям. Когда скорпион находится в состоянии стресса или внутреннего конфликта, его тело может реагировать различными болезнями, особенно в области репродуктивной системы и органов, связанных с выведением токсинов. Поэтому ключевым аспектом для здоровья скорпиона является очищение, как физическое, так и эмоциональное. Один из эффективных ритуалов для здоровья – это регулярные медитации на очищение внутренней энергии. В такие моменты скорпион может представлять, как из его тела уходит вся негативная энергия и внутреннее напряжение, оставляя пространство для силы и обновления. Важно также контролировать свои эмоции, избегать чрезмерной ревности и обид, так как они могут разрушительно воздействовать на здоровье. Аффирмация для здоровья скорпиона может звучать так: «Я освобождаюсь от негативной энергии и наполняюсь силой, здоровьем и гармонией». Счастье для скорпиона – это не просто внешние обстоятельства, а состояние внутреннего покоя и ощущение контроля над своей жизнью. Скорпион находит истинное счастье, когда он чувствует, что полностью управляет своей судьбой и может влиять на окружающий мир. Однако этот знак часто сталкивается с внутренними противоречиями и борьбой с собственными тенями, что может мешать ему ощущать радость. Один из способов, с помощью которого скорпион может обрести счастье, это работа с трансформацией своих страхов и внутренних блоков. Астрология учит нас, что каждый человек проходит через фазы перерождения, и для скорпиона этот процесс особенно важен. Для того, чтобы достичь счастья, скорпиону нужно научиться принимать свои слабости и трансформировать их в силу. Медитации, связанные с Луной, символом эмоций и подсознания, помогут скорпиону лучше понять себя и свои потребности.
Например, в дни полнолуния Скорпион может проводить ритуалы, направленные на освобождение от старых эмоциональных уз и привязанностей, позволяя новому свету проникнуть в его жизнь. Финансовое благополучие для Скорпиона тесно связано с его стремлением к контролю и стабильности. Этот знак умеет грамотно распоряжаться ресурсами и не боится рисковать, когда уверен в успехе. Скорпионы часто обладают уникальной интуицией, которая помогает им принимать верные решения в вопросах финансов и инвестиций. Однако для того, чтобы стать по-настоящему богатым, Скорпиону необходимо работать не только с внешними обстоятельствами, но и с внутренними убеждениями, связанными с деньгами. Иногда представители этого знака могут испытывать подсознательный страх перед богатством, полагая, что оно может принести проблемы или заставит их утратить контроль над жизнью. Для преодоления этих блоков Скорпион может использовать аффирмации и визуализации, направленные на привлечение изобилия. Одна из таких аффирмаций может звучать так: «Я достоин богатства и процветания, и я привлекаю в свою жизнь все, что нужно для достижения успеха». Визуализация может включать представление себя в окружении финансового благополучия, ощущая при этом полное спокойствие и уверенность в завтрашнем дне. Животные, которые олицетворяют Скорпиона, играют важную роль в понимании его характера и энергии. Прежде всего, символом этого знака является Скорпион, существо, которое ассоциируется с выживанием, скрытностью и мощной внутренней силой. Скорпион, как животное, умеет защищаться и атаковать, когда это необходимо, что прекрасно отражает природу людей, рожденных под этим знаком. Однако важна также и трансформационная энергия Скорпиона, ведь этот знак проходит несколько стадий в своем развитии, от базового инстинкта выживания до высшего духовного понимания. Другие животные, ассоциируемые со Скорпионом, это орел и феникс. Орел символизирует способность этого знака возвыситься над земными заботами и обрести более широкое видение жизни, а феникс – это символ возрождения из пепла, олицетворяющий глубинную способность Скорпиона к трансформации и возрождению. Эти животные учат Скорпиона, что через кризисы и трудности он может обрести новые силы и понимание жизни. Металл, камни и цвета также играют ключевую роль в жизни Скорпиона, усиливая его внутреннюю силу и гармонию с окружающим миром. Один из металлов, связанных со Скорпионом, это железо, символизирующее стойкость, решимость и внутреннюю мощь. Железо также помогает Скорпиону сохранять баланс и защищаться от негативных энергий. Камни, которые усиливают силу Скорпиона, это обсидиан и гранат. Обсидиан – это мощный защитный камень, который помогает Скорпиону избавляться от негативных влияний и сохранять ясность разума. Гранат, в свою очередь, усиливает страсть, мотивацию и привносит в жизнь Скорпиона энергию для достижения целей. Цвета, подходящие этому знаку, это темно-красный, черный и бордовый. Эти оттенки отражают интенсивность, силу и загадочность Скорпиона. Используя эти камни и цвета в своей жизни, Скорпион может усиливать свою энергию, направлять ее на достижение целей и защищаться от внешних негативных влияний. Влияние Луны на Скорпиона крайне важно, ведь Луна управляет эмоциями и внутренним миром, а для Скорпиона это особенно значимо. Когда Луна находится в благоприятной фазе, Скорпион чувствует себя уверенным, энергичным и может использовать свои интуитивные способности для принятия верных решений. Однако, когда Луна находится в фазе убывания или в неблагоприятных аспектах с планетами, Скорпион может испытывать эмоциональные кризисы, замкнутость и даже депрессию. Для восстановления баланса Скорпиону рекомендуется проводить ритуалы, связанные с лунными циклами. Например, во время новолуния Скорпион может сфокусироваться на установлении новых целей и задач, которые будут отражать его внутренние потребности. Во время полнолуния рекомендуется проводить очищающие ритуалы, избавляться от негативных эмоций и блокировок. Эти фазы помогают Скорпиону управлять своими эмоциями и использовать их в своих интересах. Аффирмация для лунных ритуалов может быть такой: «Я следую ритму Луны, и ее сила помогает мне гармонизировать мои эмоции и действия». Планеты Марс и Плутон, являясь управителями Скорпиона, играют важнейшую роль в формировании его характера и судьбы.
Марс, планета активности, страсти и войны, олицетворяет физическую энергию Скорпиона, его решимость и стремление к победе. Влияние Марса делает Скорпионов смелыми, целеустремленными и готовыми бороться за свои цели, несмотря на трудности. Плутон, в свою очередь, является планетой трансформации, глубинных изменений и перерождений. Это влияние делает Скорпиона склонным к постоянной внутренней работе, стремлению к духовному и психологическому росту. Именно Плутон дает Скорпиону способность к возрождению после тяжелых жизненных кризисов. Эти две планеты формируют не только характер Скорпиона, но и его судьбу. Каждый жизненный этап Скорпионов связан с борьбой, трансформацией и достижением новых вершин. Когда Марс и Плутон находятся в благоприятных аспектах, Скорпион чувствует себя практически неуязвимым, но в периоды неблагоприятных аспектов Скорпиону необходимо проявлять осторожность, избегать чрезмерных конфликтов и агрессии. Ритуалы, связанные с Плутоном, помогают Скорпиону трансформировать свою жизнь и достигать новых уровней развития. Плутон – это планета скрытых ресурсов, и его энергия позволяет Скорпиону раскрывать свой потенциал через преодоление трудностей. Один из ритуалов, который может помочь Скорпиону активировать силу Плутона, это медитация на глубокую трансформацию. Во время этой медитации Скорпиону рекомендуется представлять себя в процессе возрождения, где старые страхи и ограничения исчезают, оставляя место для новой энергии и возможностей. Проводить такие ритуалы лучше всего во время аспектов Плутона с Луной или в периоды ретроградного движения этой планеты. Еще одним важным ритуалом является ритуал освобождения от прошлого. Скорпиону важно регулярно избавляться от ненужных вещей, эмоций и связей, которые тянут его назад. Аффирмация для ритуала освобождения может быть такой: «Я освобождаюсь от всего, что мешает моему росту, и принимаю новую силу и энергию для преобразования моей жизни». Нумерология также играет важную роль в жизни Скорпиона, помогая ему лучше понять свои кармические задачи и жизненный путь. Число, ассоциированное со Скорпионом, это 9. Это число олицетворяет завершение цикла, трансформацию и духовное развитие. Скорпион – знак, который часто проходит через кризисы и возрождение, а число 9 символизирует конец одного этапа и начало нового. В жизни Скорпиона часто происходят ситуации, когда он должен умирать для старого и возрождаться для нового, и именно эта кармическая задача позволяет Скорпиону расти и развиваться. Важно понимать, что 9 – это также число мудрости, которое приходит через опыт. Скорпионам рекомендуется осознанно работать со своими кармическими уроками, чтобы трансформировать свою жизнь и обретать новые знания. В аффирмациях и медитациях Скорпион может использовать число 9 как символ своей внутренней силы и способности к перерождению. Например, можно произносить такую аффирмацию: «Моя жизнь – это процесс постоянного обновления, и я с благодарностью принимаю все уроки и становлюсь сильнее». Кармические законы для Скорпиона играют особую роль, ведь этот знак неизбежно сталкивается с процессом трансформации через кармические ситуации. Скорпионы часто встречают в своей жизни людей и обстоятельства, которые кажутся судьбоносными и неизбежными. Кармические законы учат Скорпиона тому, что каждый кризис и каждая встреча – это возможность для роста и духовного развития. Важно, чтобы Скорпион осознал, он обладает внутренней силой трансформировать не только свою жизнь, но и жизнь окружающих. Это знак глубинной мудрости, и чем раньше Скорпион начнет осознанно работать с кармическими задачами, тем легче ему будет преодолевать жизненные трудности. Один из важных кармических уроков для Скорпиона – это научиться отпускать. Скорпион часто склонен к контролю, но именно через освобождение и принятие перемен он обретает свою истинную силу. Кармическая аффирмация для Скорпиона может быть такой: «Я принимаю все кармические уроки с благодарностью и использую их для моего духовного роста и развития». Скорпиону важно учитывать кармическую связь с окружающими его людьми, так как именно через взаимодействие с другими он обретает важные уроки и возможности для роста. Одной из ключевых кармических задач Скорпиона является проработка контроля и власти в отношениях.
Скорпионы часто стремятся доминировать, управлять ситуацией и людьми вокруг себя, что может создавать сложности в личной и профессиональной жизни. Однако кармические законы учат Скорпиона, что настоящий контроль начинается с внутренней гармонии. Когда Скорпион учится отпускать контроль над внешними обстоятельствами и доверять процессу жизни, его отношения становятся более гармоничными, и он привлекает в свою жизнь людей, готовых поддерживать и уважать его. В этом случае взаимодействие превращается не в борьбу за власть, а в равноправное сотрудничество, приносящее пользу обеим сторонам. Аффирмация, помогающая проработать эту кармическую задачу: «Я отпускаю желание контролировать других и позволяю гармонии входить в мои отношения». Скорпиону свойственно глубоко погружаться в эмоции и связи с людьми, и этот знак часто оказывается в центре сложных кармических уз. Особенно это касается любовных и семейных отношений, где Скорпиону необходимо научиться искусству прощения и принятия. Кармические ситуации в жизни Скорпиона могут включать старые обиды, ревность или даже предательство, которые несут важные уроки. Скорпион должен осознать, что удерживание негативных эмоций и горечи разрушает его внутреннюю силу, тогда как прощение открывает путь к исцелению и свободе. Именно через прощение Скорпион может освободиться от кармических долгов и двигаться вперед с легким сердцем. В астрологии также важно учитывать положение Венеры, планеты любви и гармонии, которая показывает, где и как Скорпион должен работать с этими уроками. Важно развивать в себе способность к состраданию и принятию, и это становится ключом к эмоциональному исцелению. Аффирмация для этого процесса: «Я отпускаю обиды и выбираю прощение, чтобы исцелить свое сердце и освободить свою душу». Металлы, камни и цвета, характерные для Скорпиона, играют важную роль в его жизни, помогая ему настроиться на нужные вибрации и управлять энергией. Металлом Скорпиона является железо, символ силы и непоколебимости. Этот металл олицетворяет стойкость Скорпиона перед трудностями и его способность преодолевать любые препятствия на своем пути. Железо помогает Скорпиону накапливать внутреннюю энергию, оставаясь твердым и устойчивым в моменты кризисов. Камень Скорпиона – обсидиан, глубокий черный камень, который помогает очищать душу и защищает от негативных воздействий. Обсидиан усиливает интуицию Скорпиона, помогая ему глубже проникать в тайны мира и своего внутреннего «я». Цвет Скорпиона – темный, красный и черный, символизирующие силу и страсть. Эти цвета отражают его эмоциональную глубину и мощь, напоминая о трансформации, которая всегда сопровождает этот знак. Чтобы настроиться на нужную энергию, Скорпион может использовать эти символы в повседневной жизни, носить украшения с обсидианом, работать с металлом железа и окружать себя глубокими оттенками красного и черного. Профессии, которые подходят Скорпиону, тесно связаны с его природной силой воли, интуицией и стремлением к глубинным исследованиям. Скорпионы превосходно справляются с задачами, требующими анализа, контроля и управления ресурсами. Это может быть как финансовая сфера, так и области медицины, где Скорпиону необходимо проникать в суть проблемы и находить решения. Скорпионы нередко выбирают профессии хирургов, психологов или криминалистов, все, что связано с тайнами, трансформацией и решением сложных задач. В то же время Скорпионам подойдут и творческие профессии, где они могут выразить свои глубокие эмоции и страсти, например, художники, режиссеры или писатели. Важно, чтобы выбранная профессия позволяла Скорпиону ощущать контроль над ситуацией и предоставляла возможность для развития и трансформации. Аффирмация для карьерного роста Скорпиона: «Моя карьера – это путь трансформации, и я с каждым днем становлюсь сильнее и успешнее в своем деле». Для того, чтобы Скорпион был счастлив, здоров и богат, ему необходимо научиться находить баланс между внешним контролем и внутренним спокойствием. Скорпион должен понимать, что истинная сила приходит не через постоянную борьбу, а через гармонию с собой и окружающим миром. Чтобы достичь успеха и процветания, Скорпиону рекомендуется практиковать ритуалы, направленные на гармонизацию внутренней энергии. Один из таких ритуалов – это медитация на элемент воды, которая управляет Скорпионом. Представляя, как вода омывает его тело и очищает от негативных эмоций,
Скорпион может восстановить внутреннюю гармонию и обрести ясность ума. Для достижения богатства Скорпиону следует фокусироваться на своих целях, использовать планирование и стратегию, которые он отлично умеет разрабатывать. Ритуал на привлечение денег может включать работу с камнями обсидиана и цветами, символизирующими силу и процветание, такими как темно-красный и черный. Аффирмация для процветания: «Я привлекаю в свою жизнь изобилие и успех, и мои действия всегда приводят меня к финансовому благополучию». Спасибо, что досмотрели этот ролик до конца. Скорпион – это знак силы и трансформации, и теперь вы знаете, как использовать его потенциал для своего счастья и успеха. Подписывайтесь на канал «Астрология мудрости», ставьте лайк и делитесь этим видео с друзьями. Если это видео наберет 6000 лайков, я раскрою секреты, как направить свою энергию для достижения богатства и успеха. Оставайтесь с нами, впереди еще много интересного.